Вот он, видишь, мой красавчик. Мой красивый моторчик HDX. Вот такой вот небольшой. Такой чехольчик под него. Вот так вот он закрывается, застегивается. И можно переносить. Вот, будет дома храниться. Вот, и со лодку взял, мотор закинул, машину и помчал быстренько на рыбалку. Никаких даже не ехать. Небольшой, он легкий, 9,5 килограмм. Такой красотуленька мой.